бомбы. Ребятки, доброго. Утро у нас начинается с того, что мы засыпаем снегом. Сегодня прям пришлось печку поднять. Под фанерой там все вытаило. Заложили, затрамбовали. В общем, на сутки хватит. Ну, по-другому никак, ребят. Перемещаться не будем же, перестановку вот это делать. Вот, снежком затапливаешь. Как бы более-менее потом. Как-то так. Ну что у нас? Третий день. Вторая ночь прошла. Все отлично. Вчера так и не дождались мы налаги. Почти ведро вчера вот попалось. Не клювало вообще. Не знаю, с чем связано. Были такие набросы, там по 5-6 штук. Хоп-хоп, и все. День заезда прям удачный был. А вот вчера прям вообще ждали ее прям тут все. И никак. Ну так, чуть-чуть наковыряли. Так что сегодня попробуем. Сегодня у нас крайний день. Завтра уже будем собираться выезжать. Нам надо ехать в город. Но мы едем через баню. Короче, там еще будем у ребят в гостях. Так что так, сейчас что, завтракаем. Макароны. Поставили чай. Сейчас все зарядим, все приготовим, как бы, и вот. И будем пробовать, ребят, рыбачить. Так что поехали. Так, что у нас? Макарошки. Сейчас разогреем. Чайник сюда поставим. Макарон, да, много. 2 пачки сразу, ребят, сварили. О, фига себе. Слиплись, блин. Я воду не выливал. Не промывал, точнее. О, налаги клюют. Сейчас, ребятки, разогреемся. Покушаем, короче. Стакановку проверяем. Что, долбит, да? Что-то поддалбливает, но... Так, ребят, ну что, макароны с лосятиной и с тушенкой. И еще, короче, банку тушенки бахнули. По-серьезному, прям сейчас позавтракаем. Парни не хотят, а кто спит, кто уже чай попил, кто позавтракал. Не знаю, короче. У нас там еще макароны есть. В общем, такие дела. Хлебок, намазочка. Вкусная, кстати, вещь. Вот. Чаек сейчас заварили, кофеек. И хитрый соус, да, обязательно. Да, вкусно. Вот. Пойдет, ребят, на рыбалке все вкусно. На рыбалочке все вкусно идет. Так, ну что, пробуем. Покушали. Вот. Парни говорят, не клюют нифига, сидят. Не клюет, не клюет, блин. Зараза что-то не хочет. Заезжали, такой клев был, блин.
Бесчинный. Бешеный прям. Погода дрянь, блин, ветер такой. Погода дрянь, ветрище, блин. На улицу не выйти, блин. Королевскими креветками кормишь ее. На улицу, ребят, не выйти, блин. Где бог за такой ветер будет хреново. Уезжать-то нам, блин. Заезжают, ползут, ребята. Кто на чем гораздо, как говорится. Тяжковато идут, груженные. С брикетами, ребята. Березовые, руховские. Вот эти хорошие брикеты. Они такие, видите, отличаются. Еловые, они такие серые, а это прям такие беленькие. Нормально? Все классненько.
Короче, не клювала и вообще перестала. Не знаю. Может, вечером поклюет. Тишина, как в танке. Что 20 попалось. Короче, блин, хрен знает, что происходит. Вроде и вода, и не клюет. Будем ждать, что поваляемся. Чуть-чуть не размотался. Мяу. Жара. Жарище. Ой-ой-ой, все, прилетели. Так, ребят, ну что какие-то шевеления начинаются у нас. 5 штучек поймали. Сразу опять сходу. Вот дно только закрыли. Снимать такую рыбалку нереально просто. О, смотри, что делать мелочь. Мелочь. Так как поклевки очень редкие, соответственно, тяжело. Ну, не знаю. Парни ездили на разведку у начала. Там рыбалка есть. Вот, мы ушли за торосы. Так как по рыбалкам, там, по отчетам говорили, что здесь корь хорошо попадается. Видите, ну что-то изменилось. Там вроде как полавливают. Но у нас времени не так много. Соответственно, переезжать как бы не вижу смысла, наверное, потому что завтра уже домой. Завтра мы еще едем к парням на дачу. Помоемся, отоспимся и уже спокойно
чистой совестью поедем до дома. У нас-то все равно еще это займет 2 суток, пока до меня. Ну, в общем, такая канитель. Вроде как бы время есть, но надо забывать, что сутки заезды, сутки выезды. Дорога дальняя. Ну, что-то опять 5 штучек пролетело, и все. Сан еще там посуды гремит. Сейчас, наверное, приготовлю ужин. Печеночка есть у нас. Печеночку сделаю. Ну и рыбки надо еще пожарить. Так, под закусочку. То вчера делали немножко, баловались. Ну так, надо сковородка 3-4 сразу жарить. Все, смотри, понял опять, да? Угу. Как-то мимолетом, понимаете, ребят. Нет такого, что вот она, когда она подходит, бам-бам-бам-бам, там не успеваешь, 1, 2, 3 руки, не успеваешь 1, 2, тут клюет, там клюет, а тут вот опять 5 штучек залетело. Вот сейчас крайняя хорошая попалась. Вот такая подруга. Интересная рыбка, конечно. Красивая. Красотища. Ветерок успокоился. Более-менее. Саныч рыбу что-то ковыряет. Что, есть рыбка, Саныч?
Завтра уже не уедем нахуй. О, какая, да? Понял, самое. 300 грамм, ребята. Тоже сейчас рыбку соберем. А вы что, не собирались? Не, сейчас соберем с Олегом. Ну, что-то ветерок успокоился. Ну, смотрю, там заехали. Там заехали. Там, вон, смотрю, добавилось палаток. Потихоньку, помаленьку. Такие дела. Опачки. Это у нас вот корих. Немного. И навага. Да, не тряси. Прям кидай. Мешок-то, наверное, будет, наверное. Тут-то точно. Че, руки, Саныч, замерзли, да? Перчатки надо. Соленые. Снег с солью, это жесть какая. Ну что, промерзнет, да? Ну, разная, видите, ребят, тоже есть. Есть тоже вот хорошая вот такая. Есть поменьше. Труды, наши труды. Труды. А вон тоже хорошие какие наваженки. Вкуснятина. Домой повезем вкуснятину. Расположение-то показывал наше. Вот парни так вот живут. Тоже снега накидали. Брикетики, столик. Все. Ништяк. Печка. Ну, в этой палатке мы как раз вот жили в прошлом году с Андрюхой вдвоем. Она, видите, удлиненная. Вот, как раз вот. Правда, интересно, ни одного этого окна. Даже нету этого приточки никакой. Вот как-то так. Саныч тут убрался сейчас, пока парни отъехали у нас. Ближе к берегу там. Ну вот, так и жили, говорят. Спали в росе, дети были. Нормально пойдет. Так, братцы, ну что, рыбку сложили, сколько, Олег, получился? Мешок, да? Мешок, да. Ровно мешочек, в общем. Тут то, что в ведре было у нас немножко, высыпали тоже. Ну вот так, короче, вот. Что, опять он, видите. Даже не знаю, как ее и показывать, и снимать. Вот. Сегодня на ужин, ребят, печеночка наша знаменитая. Кто давно на канале, в курсе, знает, что такое блюдо мы уважаем. Вот. Печень куриная, луковица. В данный момент у нас 2 пачки, потому что у нас очень много. Большая луковица и большую банку сметаны взял. Кстати, вятушка ваша. Кировская. Да, ну масло понятно, и, ребят, соль и специи там разные. Сейчас что-нибудь накидаем. Так, в принципе, паприка копченая, вот подходит классно. Так, больше ничего там, никаких трав там не надо, это 100%. Так, в принципе, можно даже без специй. Она классно получается. Все, начинаем, нарезаем, поехали. Так. Дай, братское сердце, нож. Я что-то не достал. Рыбалка с Дрюней. Правильный нож. Смотрю у тебя. Так, лучок, ребят, порежем. Опа. Да, видите, все по-спартански как-то у нас. Ни столов, ни ничего. Хотя у нас 3 стола стоят на улице. 2 стола, точнее. Ну, лук не замерз. Все хорошо. Так. Тем делом поставим сковородочку. Пускай уже разогревается. Олег термоса затаривает. Будем научиться сделать сразу 2. Маслица не будем жалеть.
Надо, чтобы все жарилось. Все высохло, все. Чай заварной, ребят, с сеточками, вон, видите, такой. Лучок обязательно в это блюдо, без лука. Можно, конечно, но не то, я считаю. Так что лучок головочку не помешает. Так. Поехали. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Если покрупнее, то можно так порезать. Если поменьше, можно, ребят, в долюшку еще сделать. Вот так. Это вот так мы добьем. Есть одно дело. Поехали. На сковородочку обжариваться. Так. Лук не до конца нарезаю, видите, ребят, чтобы луковица держалась, не разваливается в руках. Очень удобно на самом деле. А так все вот так. Отлично. Это просто дорезаем. Готовим все на печке. Вот так вот, отлично. Все, лучок пошел. Лучок, ребят, пошел у нас. Так. Ну и печеночка куриная. Тоже, ребят, небольшой совет. Она в заморозке получается. Не размораживайте ее прям в край. Она потом вся вот эта жижа. Неудобно. Все вот это, знаете, такое дело. А так вот, смотрите, сейчас вам покажу, что получится у нас. Лишнее можно слить. Вот этот брикет, видите, он, ну, грубо говоря, замороженный еще. И его сейчас очень удобно будет нарезать. А так она все вот это развалится. Соответственно, каждую ловить вот эту не очень удобно. Я уже давно готовлю и уже для себя немножко каких-то моментов таких наловил. Разницы нету, как вы там ее порежете. Но факт в том, что, смотрите, я эту пачку сейчас нарежу просто в 3 секунды. Олег, запоминаешь? Запоминай, пока батя живой. Помру, бля. Будете видос только смотреть. Все. Пачка, ребята, у нас порезана. Просто в считанные секунды. Все, лучок уже 3 минутки отдал сок свой. Поехали. Все. Пускай она заморожена, ничего, ребят. Все это выкипит, водичка эта. И будет у нас огонь. Соответственно, берем вторую пачку, ребята, делаем то же самое. Все, ребят, порезано 2 пачки печени, луковица. Ну, это заняло 5 минут у меня. Вот именно в таком состоянии. То бишь она не в кол, немножко такая, да, вот края уже подморожены, и вот получается рубаешь ее. Вот на такие кусочки, соответственно, здесь где-то сама печень где-то еще разойдется. В общем, разницы нету. Вот это самый главный момент, и очень будет удобно, нежели когда она у вас полностью разморожена. Все вот эти
Ну, она все бегает, это, короче, не очень удобно. Кровь там, не кровь. Короче, ничего не промываем, вот так прям делаем по-босяцки, красиво. Все, обжариваем. Вот, сейчас добавим соль, приправки. Вот, и жарим. Печень готовится, ребят, быстро. То бишь там в течение 20 минут, 15 там, ну, смотря какая температура. У нас, видите, печка. Плюс у нас закрытая еще шайка. Можно немножко приоткрыть, на самом деле. Вот. И вместе с луком, то бишь лук дойдет у нас, обжарится, и печеночка уже сама по себе будет готова. Вот так вот все. Быстро, легко и очень вкусно, на самом деле. На рыбалочке приготовить для друзей. Это, знаете, Олег вот не пробовал. Вон, смотрите, какая навага хорошая вылезла. На игру, да? Все, вот эта водичка, ребята, она все потом испарится. Так, соответственно, что мы подсаливаемся? Я все на глаз делаю. Как и супруга у меня, допустим, готовит, на никаких там пропорций никогда ничего не делает. Примерно хороший, наверное, я думаю. Вот так еще пойдет. Потому что у нас будет еще сметана, ребят. Сметана, соль тоже заберет. Как соус будет. А так, понятно, лучше перевздеть, чем не добздеть, потому что досолить всегда можно будет. Так. И добавим каких-нибудь специй. Что у нас тут есть? Что-то у нас тут есть. Пряная зелень, базилик сушеный. И вот там смесь, ребята, всякая. Мы эту смесь добавим. Это Юля нам не делала, собирала. Там перцы, не перцы. Вот так. Отлично. Специи я уважаю, очень люблю. Так, отлично. Все, теперь это в течение 15 минут, ребят, все жарим. Желательно на хорошем огне, конечно. Все это у нас будет жариться. Вот. Эх, не фартануло, да? Не фартануло. Все, ребят, это мы жарим. А вот еще одна какая красавица. Вот тут лунки грязные, ребят, понятное дело. Видите, и чай, как бы, и посуду моем, и что-то еще. И рыбка поклевывает. И рыбка поклевывает, да. Вот, на самом деле, в этом блюде ничего сложного нету, как бы, да, все стандартно. Но весь движ Париж делается именно сметана. Вот, без нее этого блюда бы не было. Это очень вкусно. Готовьте дома, ребят, под гарнир. Ну, допустим, там пюрешку какую-нибудь, там рис или там та же гречка. Вот, и сковородочка вот этого печеночки. А так можно, в принципе, вот без ничего. Как бы. Вот мы будем без ничего есть. Нет, тишина. Так, ребят, ну что у нас? Все. 15 минут. Добавляем сметанки. Целую банку прям туда. Как бы, если одна пачка, можно одну баночку. А если две, как в данном случае у нас, то как раз можно две. Так, это мусор. Все сюда, ребята. Сейчас сметанка сделает свое дело.
Жара, да, Олег? Ташкент. Все. Сейчас еще 5 минут, ребят, сметанкой. И все будет готово. Тем временем закат, ребята, на море. Просто сказка. Под конец даже солнышко вышло. Да, красота. Все потихо темнеет, ребята, у нас. Так не скучаем, Олег тут чаечек попивает. Колоночка у нас. Все заряжается, все хорошо. Сейчас будем ужинать. Вода опять ушла. Блин, как так вот? Почему, блин, а? Олег клюет. Красавчик. Маленько отпускай. Таких не берем. О, поплыла. О. Давай, не издевайся. Домой ее. За мамой, за бабушкой. За дедушкой. Иди, говорит, за мамой, за бабушкой. Сирота, говорит. Никого не позвал. Такие дела. Смотри. Ага. А ты вон в эту, в другую отпусти ее. В мою кинь. Вот так. Так и жили, ребятки. Так, решили, ребятки, немножко тут поэкспериментировать. Морковочки повяжем сейчас, всякие разные. Опа, где? А где, не понял я. А вот она. Вот такая морковочка есть еще. Она легкая. Вторую поставим сверху гирляндочку светонакопительную. Тоже хочешь понять? Оказывается, что она просто на карабине меня поставил, все. Делаешь просто больше лески. Я Вот же так. вязал этот карабин. Вяжешь, Чтобы это добавляешь. проще было. Раз, два, три, 4, 5. Все, заводим. Заводят, запускают. Кто как говорит. Мы заводим. Опачки. Четко. Четко. То бишь просто вяжем как мормышку. Вот. И на основной леске она будет у нас вот так висеть. И сверху еще, вот видите, оставил специально. Это будет у нас основная вот этот подшипник. Тяжелый, но действительно. Посмотрим, может что-то получится. Да. Ну просто неудобно, бывает за лед зацепляется, когда вот клюет, и ты достаешь, этим зацепляется. Вода небольшая. Ну, посмотрим, не знаю. Олежка Такие привез кусочек. Так, кусочек, ребята. На таком кусочке можно месяц жить, слышишь? Готовить на нем можно и все. Как на рыбалке без сала. Сала лютая. Выглядит классно вообще. Копченая, да, получается? О, еще песня. Дай потом посмотрю его. Вот кусочек дай, братская. Посмотрю-ка я. О, ребят. Ну-ка. Чуете? О, класс вообще. Красота, красиво. Угу, бомба. Фига там нарезаешь. Держи. Что было? Что было, да? Ну. Саныч! Иди сало есть. А, дай кусочек. Ну, ребят, смотрите, какой красавец. Вот это сальцо. Красавец вообще. Кусочек.
кому ложки, поварюшки. Тут только ложка, брат. Тут Серьезно? вилкой не пойдет. Соуса Я много понял. сделано. Где еще ложки были? Олег, да, ложка? Там где у тебя ложка? У меня вот ложка. А, у тебя-то приготовлено. да? У тебя сумка-то вон везде. Наши ложки не пожелаются. Опять придется хитрый ящик доставать. Самый хитрый ящик. Рам-пам-пам. Получите, распишитесь, да? Вот еще одного. Ножи не нужны? Тебе надо. Тебе надо ложку. Саныч, на тебе подарок. Будешь дрова пилить. А ты не сеешь? Тебе тоже подарок. на. Спасибо, брат. На, тебе тоже подарок. Тебе надо? Не без Зачем планочки, не да. было? Главное, затлетело, походу, да. Надо. Черный? Цвет черный, есть черный. Как Вот нет? такой черный. Да вы только что принесли. Вот, Соль такой говорит. черный. Это, Да соль нет, есть, да да? никакой. Ты что будешь, брат? Ты себе-то не достал ложку, я у тебя отжал. Это моя. Я тогда масликую. Ты ножом ешь. А вон мои печь. Конечно, густой. Как говорится, мы будем превращать еду в закуску. Вам-то надо Как она там превратить называется? Не, брат, Чего положи ты, брат, сюда. ищешь? Да не, на ложку, чтобы были Да, ложки. что он замерз? У меня там Из вас у меня Саша принесли с палатки. Мы привезли его, что ли? Сейчас палатки Саня принес. хлеб-то? Привезли сейчас хлеб. Да чего? С палатки Не, принес там, просто. там просто лежал сбоку. В ящике есть. А давай попробуем, что, хапаем. А что ее пробовать-то? Она есть ли? Конечно. Там черпак, кстати, есть еще. Саныч, твой черпак. Кстати, да, ты с ним кушал. Давайте, ребята. Да, это Здоровьем. хламона, блядь, слышь. Напугали чая. Да хочу, блин, нам было сидеть и расслабляться. Давай. Знакомство. Че это? За У движуху. тебя чикает. Знаешь, ты снимаешь в кармане, там, походу, опять. Давайте ваш Опять карман снимаешь, красивый свой. Давайте, пацаны, Давайте, ребят. движуху. Все, молодцы. Красавчики. Только непонятно для чего, но я не знаю. Для тебя. Палево, конечно. Для тебя. Опять нас кормят. Не распробовал. По соли, кстати, не понял. Я не пробовал. Нормально, Нормально, да? Да. Ну и все, отлично. Там должно быть все хорошо. Все замечательно. Работаем. Как я ждал этого. Целых 3 года я ждал. Накачал, начинать ее есть, я в холодильник, блин. А печени нет в холодильнике, да? Я печень вообще не ем. А, не ешь? Вообще не ем, ненавижу. Вкусная вообще тема. Тема? Понял, да. Я ем только у двух Ну, часов. дома Ну вот вообще сейчас уже у двух. А так только, короче, у жены она тоже как-то со сливками что-то там мутит вкусненько. И вот у тебя вкусно. И у себя третьего было. Я не умею готовить. Если точно мне не приготовить, так вкусно. Все пропустил, как готов, тут есть рецепт. Так вкусно мне не приготовить. Что там, рецептов хватает на ютубе? Да это, по идее, там, Да там, как это, Я гарнирщиком, по говорю, идее, вон еще. там, там. на канале. Да, да. Смотри на здоровье. Учись. Вкусно, братан. Бежи писовый. Слушай, ну ливер на любителя, понял. Допустим, мои вот... Ливер люблю, а вот Я печень вот не люблю. ливер, Да? наоборот. А так это ливер то же самое. Так да, по идее-то. Колбасу Ну вот, ливер вообще терпеть не могу. Особенно, знаешь, что ливерная колбаса с этим, с блинами как-то делают, блин, вкусно. Я вот печень не люблю, но у меня жонка готовит, тоже вкусно. Она как-то крошит ее там мелко. Понятно, Вот бомба, как у тебя. бомба. Бомба, да, бомба. Вот там Ой, щебушка петарда. можно макать, потому что Вот вот этот соус Да, вкусно само. А так это- Тоже хитрый. 100% хитрый. Не-не, Хитрющий там, вот так. жестко. Добро. Разгорелись дрова, запылали без дыма. За окном уже ночь, воет ветер в трубе, кто куда в эту ночь.
Ну а я за налимом к этой странной треске, что прошлась по судьбе кто куда в эту ночь. Ну а я за налимом к этой странной треске, что прошлась по судьбе. Я, конечно, сюда прихожу не за рыбой, прихожу я к реке, чтоб увидеть друзей за дождем и костром, за туманом и дымом, за журчанием воды и молчанием степей, за дождем и костром, за туманом и дымом, за журчанием воды и молчанием степей. Тихо плещет волна, пролетают снежинки, светлячок подмигнул и погас, не спеша убегает вода. И у берега льдинки и налим не клюет, но ликует душа, убегает вода. И у берега льдинки и налим не клюет, но ликует душа. И, конечно, сюда я вернусь, где б я не был, отдохнуть в темноте от забот и огней. Я вернусь за костром, за дождями и снегом, за журчанием воды и покоем полей. Я вернусь за костром, за дождями и снегом, за журчанием воды и покоем полей.